Вторая книга Царств, 23 глава. Я буду читать с 8 стиха по 23 стихи. С 8 стиха по 23 стихи. Вот имена храбрых у Давида. Избосев Ахаманитянин, главный из трех. Он поднял копье свое на 800 человек и поразил их в один раз. По нем Елеазар, сын Додо, сына Ахохи, из трех храбрых, бывших с Давидом, когда они порицанием вызывали филистимлян, собравшихся на войну. Израильтяне вышли против них, и он стал и поражал филистимлян до того, что рука его утомилась и прилипла к мечу. И даровал Господь в тот день великую победу, и народ последовал за ним для того только, чтобы обирать убитых. За ним Шамма, сын Аге, гараритянин. Когда филистимляне собрались в Фирию, где было поле, засеянное чечевицей, и народ побежал от филистимлян, то он стал среди поля и сберег его, и поразил филистимлян. И даровал тогда Господь великую победу. Трое этих главных из 30 вождей пошли и вошли во время жатвы к Давиду в пещеру Адалам, когда толпы филистимлян стояли в долине Рефаимов. Давид был тогда в укрепленном месте, а отряд филистимлян в Вифлееме. И захотел Давид пить, и сказал: «Кто напоит меня водою из колодезя Вифлеемского, что у ворот?» Тогда трое этих храбрых пробились сквозь стан филистимский и почерпнули воды из колодезя Вифлеемского, что у ворот, и взяли и принесли Давиду. Но он не захотел пить ее и вылил ее во славу Господа. И сказал: «Сохрани меня, Господь, чтобы я сделал это. Не кровь ли это людей, ходивших с опасностью собственной жизни?» И не захотел пить ее. Вот что сделали эти трое храбрых. Эвеса, брат Иава, сын Саруин, был главным из трех. Он убил копьем своим 300 человек и был в славе у тех троих. Из трех он был знатнейшим и был начальником, но с теми тремя не равнялся. Ванея, сын Иадая, мужа храброго, великий по делам из Кавциила, он поразил 2 сыновей Ариила Моавицкого. Он же сошел и убил льва во рве в снежное время. Он же убил одного египтянина, человека видного. В руке египтянина было копье, а он пошел к нему с палкою и отнял копье из руки египтянина и убил его собственным его копьем. Вот что сделал Ванея, сын Иадаев, и он был в славе у 3 храбрых. Он был знатнее 30, но с теми тремя не равнялся. И поставил его Давид ближайшим исполнителем своих приказаний. Спасибо. Мы читали с 8 стиха по 23 стихи. Это 2 Царств. Это 2 Samuel. 2 Samuel 23. Reading from verse 8 to 23. All right. Mighty men of David. Мы проповедуем сегодня на теме храбрые Давида. Храбрые у Давида или храбрые Давида. Кто из вас знает, что Давид был царем, он правил царством? Это знаете? Кто из вас знает, что мы живем в царстве сегодня? В каком царстве мы живем сегодня? Царстве Божьем, аллилуйя. Я вам скажу, почему Давид тоже правил царством. Он был успешным правителем, он был человеком по сердцу Божьему. Аллилуйя. И вы знаете, Библия говорит нам, 2 Коринфянам, 10 глава, что сегодня все то, что произошло в Ветхом Завете, для нас научение и в примере сегодня. Аминь. И Давид, я хочу вам сказать, это пример Божий, это Божий пример, как воспитать или как править государством. Как править или как управлять Божье государство. Это Божий пример лидера. Правление царства. И я хочу говорить сегодня в основном пастырям. Я хочу говорить сегодня в основном лидерам. Люди, которые хотят действительно, которые хотят, чтобы Бог доверял им. Чтобы Бог доверял им Его царство здесь на земле. Люди, которые хотят двигаться и в руководстве, руководящих позициях дела Божьих здесь на земле. Люди, которые хотят быть в контроле. Люди, которые хотят совершать великие вещи и дела для Господа. Аллилуйя. И братья и сестры, я хочу вам сказать сегодня, что храбрые были у Давида. И знаете, в русском языке говорят храбрые Давида, но на английском написано но mighty men. Это то же самое, как великие мужи Давида. И я хочу вам сказать, что сегодня Бог также нуждается в великих мужах. Бог ищет себя храбрых, Бог ищет себя великих,
Бог ищет тебя, выдающийся личностью, которые не будут считаться с тобою, со своими интересами. Но люди, которые будут стоять за дела Божьи и принесут Божьи огромную победу, Богу огромную победу. Аминь. И здесь мы видим одно дело с вами, что Давид, он показал нам тем, что он поднимал храбрых, он поднимал великих мужей, он показал нам, что ни один человек, каким бы ты ни был умным, каким бы ты ни был способным, ни один человек не способен исполнить волю Божью на его жизни. Ни один человек однолично не может исполнить волю Божью, призвание Божье в его поколении. Братья и сестры, если ты знаешь, что Бог тебя призвал, и мы знаем, что Бог нас призвал, мы знаем, что для каждого у Бога есть предназначение, особенно для лидеров и пасторей. И вы знаете, я не буду стесняться, я хочу говорить о себе сегодня. Я быстро проповедую, потому что у нас нет времени. Хорошо? Вы успеваете, хорошо? Я хочу говорить о себе сегодня. Я не хочу скромничать, и я не хочу отрицать того, что Бог поднимает меня, не только меня, и вас тоже, и некоторые из вас, чтобы быть лидером церкви Христа. Аминь. Бог поднимает некоторые из нас пятикратное служение. В прошлый месяц мы слышали о пятикратном служении. Бог ищет людей, которые будут ему служить все время, всей силой, всей крепостью, всем знанием, всем интеллектом, который Бог дает им. Вы слушаете? Вот. Бог ставит людей в пятикратном служении, и я верю, что я один из них. И многие из вас один из них. Вот. Если ты в пятикратном служении Божьем, если ты знаешь, что Бог тебя призвал, ты не можешь исполнить то призвание, которое Бог имеет на твою жизнь один. Тебе нужно себя найти великих мужей Давида. Тебе нужно найти себя, воспитать их. Они не придут с Луны, они не придут с звезды, они не придут с Марса, они не придут с этого космоса. Ты должен поднимать их. Ты должен найти их среди тех людей, которые Бог приводит в твою церковь. Ты должен превратить из стеснительного, храброго. Ты должен превратить этого слабого, сильного. Ты должен превратить смущенного, безнавонного. Аллилуйя. Ты создаешь своих храбрых людей. И без этих храбрых людей ты ничего не сможешь делать. Потому что если ты попытаешься все делать сам, ты умрешь. Но Бог не хочет, чтобы ты умер. Он хочет, чтобы ты делал его работу. Аминь. Поэтому, братья и сестры, мы не можем одни делать то, что Бог призывает нас делать. Мы должны это делать с людьми, которые Бог направляет нам. Ты говоришь, откуда я возьму их? Они есть у тебя в церкви, они есть здесь у нас в церкви. Но, братья и сестры, если говорить обо мне, я не вижу пока храбрый Давида в нашей церкви. Но я ищу, чтобы после этой проповеди, чтобы среди вас нашло сотни храбрый Давида. Кто такой храбрый Давида? Давайте посмотрим, здесь написано, 23 стих, 23 глава, 8 стих. Давайте посмотрим 8 стих. Написано, вот имена храбрых у Давида. Избосеф Ахаманитянин, главный из трех. Он поднял копье свое на 800 человек и поразил их в один раз. Вы слушаете меня? Он поднял копье свое на 800 человек и поразил их в один раз. Алло, слушайте сюда. Первый принцип. Храбрым не становится автоматическим. Напиши себе. Храбрым не становится автоматическим. Ты не можешь стать храбрым в войне Божьей, армии Божьей по назначению, или по выбору, или по голосованию. Ты должен совершить подвиг. Все скажите подвиг. Ты должен принести Богу, царству Божьему, царству Давиду. Он принес подвиг. Какой подвиг? Когда он остался против 800 врагов, он не убежал, дорогие. Он не начал сдаваться. Он стал во имя Господа. И имя Господа совершило для него победу. Каким образом ты можешь стать храбрым в армии Божьей? Как ты можешь войти в число храбрых в этой церкви? Храбрый Давида. Что такое Давид? Это твой лидер.
Кого Бог поставит над тобою? Это речь идет об этой церкви. Это я. Аминь. И Бог хочет, чтобы вы имели храбрых возле меня. Если я не буду создавать храбрых, если я не буду создавать великих мужей Сандея, я слабый человек, у меня нету будущего. У того, у кого нету заместителей, у него нету будущего. Поэтому я должен понять вас, чтобы вы стали не просто еле-еле прихожанами, но чтобы вы стали храбрыми, которые смогут делать то же самое, то, что я смогу делать, и больше того. Чтобы вы стояли, когда у меня смущение, когда у меня вопросы, когда у меня вообще нету. Чтобы вы не сказали, пастор нету, я тоже убежал, я пропал тоже. Это человек был другого, он был из другого духа. Мы не знаем, где Давид был в это время, но он оказался среди 800. Окружен наверное был. Но он устоял. Он верил Господа. Он говорит, что я устаю. Если я умру ради Господа, пускай будет так. Но я знаю, что с Богом я не умру, я лучше принесу Богу победу. Ты не можешь просто стать чисто храбрый само по себе, ничего не делая. Ты не можешь стать храбрым, если ты боишься делать шаг. Если ты боишься принять решение, если ты не решительный, если ты ждешь команду от кого-то, если ты ждешь, чтобы кто-то приказал тебе, ты должен сам решить, брать копьем в руки и идти против врагов. Многие из вас, пока пастор не скажет, делай то, вы ничего не сделаете. Хотя вы знаете, что нужно это сделать. Многие из вас, вы имеете только до вас советы. Умные советы. Советники вы умные. А чтобы делать, но я не ответственный, я не администратор, я не лидер прославления, я не то, я не другой. Ты все можешь. Если ты будешь такой человек, который скажет, я знал, как это делать, но я не там нахожусь. Тогда ты никогда не станешь великим мужем Божьим. Ты никогда не войдешь в число храбрых. Но храбрые — это люди, которые видят нужду и говорят, я есть ответ на этой нужде. Я есть решение. Я есть решение. Я есть тот, который будет это делать. Ты говоришь, меня не поставили, не рукоположили. Говорит, Бог меня поставил. Бог меня привел в эту церковь. Это моя церковь. Я должен помочь пастору. Я должен помочь администратору. Я должен помочь лидеру домашней группы. И дела больше должны быть сделаны. Аллилуйя. 11 стих. 11 стих. 11-12 стихи. За ним Шама. Это второе. Это в число великих людей. За ним Шама. Сын Аги. Гараритянин. Когда филистимляне собрались в Фирию, где было поле, засеянное Шешевицею. И народ побежал от филистимлян. Слышите? Народ побежал от филистимлян. Народ весь побежал, и когда весь народ побежал, как вам знать, где храбрых среди народа, как вам знать, среди толпы, как вам выявить своих великих мужей, как вам знать своих храбрых среди трусливых, как вам знать среди толпы храбрых, как вам знать среди толпы великих мужей Давида. Будет такая ситуация, когда все выйдут задними дверями. Но тот, который Бог ставит храбрым, тот, который действительно станет великим, он будет иметь духа Шама. Какой дух был у Шамы? Дух его. Послушайте, когда весь народ написано, 11 стих, последняя фраза, и народ побежал от филистимлян, 12 стих, то он, один, Шама, он стал среди поля и сберег его, и поразил филистимлян, и даровал тогда Господь великую победу. Вы слушайте меня? Когда весь народ убежал, пастыря, вам нужны таких людей, которые будут иметь духа шамана. Не настолько, чтобы они были только, верны вам, когда вы скажете им, не надо, чтобы вы сказали им.
Тут никого не было. Ни Давида не было, ни советников не было, ни лидеров домашних групп не было. Никого не было. Но Шама знает, если я уйду, наше царство упадет. Если я уйду, наше царство будет иметь поражение, потерпит поражение. Но я поставлю в это царство для такое время, как это. Как Эсфир сказала, и она устояла. Вы знаете, потому что он устоял, Бог даровал победу. Если бы он не устоял, Бог бы не даровал победу. Если он не стал один, Бог до этого же не дал. Он видит, как все убежал, Бог ничего не делал. Вы знаете, многие дела Божьи разрушаются только потому, что мы не находим храбрых. Бог сегодня не берет Киев только потому, что храбрые не выявляются. Многие из вас, вы знаете, какие-то больших людей в городе, вы боитесь подойти к ним, чтобы евангелизировать им. Сказать им об Иисусе. Вы скажете, если пастор благословит, я пойду. А если пастор не благословит, я не пойду. Ты что? Кто Божий? Кто твой начальник? Пастор или Бог? Если пастор не успел, потому что он человек, но Бог успел, чего еще ждать пастора? Солид будет ждать. Если пастор благословляет, чудесно. Но если пастор слишком занят, иди. И скажи, пастор, я прошу прощения, вас не было, но я спас одного. Это Шама разбил и подбил целого народа. Он один. Весь Израиль убежал, вся армия Израиля убежал. Он не ждал приказ. Скажи, он не ждал приказ. Не нужны таких людей в этой церкви, которые будут делать подвиги в своем поколении. Люди, которые хотят и готовы делать великие дела для Иисуса. Люди, которые скажут, во имя Иисуса праведность будет торжествовать на Украине. Во имя Иисуса спасение придет к нашему народу. Во имя Иисуса. Не только чтобы пастор кричал об этом. Но чтобы вы тоже сняли свои пиджак, выбросили свой галстук и начали действительно пахать по-настоящему. Закрутить свои рукава и начать пахать с Богом. Пахать с пастором. И даже опережать пастора, которые слушают. Вы думаете, что я могу успеть все делать и быть везде повсюду? Я человек. Я ограничен. Но вы везде. Я не знаю, где вы живете. Я живу в своем районе. Вы живете в своем районе. Вы живете в своем переулке. Я живу на своей улице. Я могу жить только в одном месте одно время. Но если вы будете храбры, если вы будете иметь дух Шама, аллилуйя, если вы будете иметь дух храбрый, иметь дух вельможи Давида, тогда мы спасем этот город. Тогда мы возьмем эту страну во славу Божию. Тогда мы сможем с удовольствием, с радостью, с великодушием посмотреть на Бога и скажем, Господь, мы выполнили свое предназначение, мы выполнили свое призвание на нас, мы Тебя разочаровали, Господь, мы шли, мы пытались, мы стучались, и было открыто нам, мы просили, и мы получили, аллилуйя, мы искали, и мы нашли. Прими решение сегодня. Пускай эта проповедь побудит что-то в тебе. Пускай эта проповедь оживит твой дух. О, великий табор кутобуру кетентая. О, я молюсь, Боже. Подними храбрые, подними великие мужи среди нас. О, создай царство Давида еще раз. В это поколение, в это время. Мы расслабились слишком много. Мы много спали. Бог ищет себе храбрый, а мы спим. Чем ты занимаешься? О, дорогой, собери твои рукава и прими решение делать что-то твердое, что-то великолепное, что-то долго, что-то значимое для Царства Божьего. Не просто не будь проходимцем всего лишь, не будь прихожаном всего лишь. Бог тебе даст какую-то способность. Ты кого-то знаешь где-то. Возьми твой меч, и Бог станет на твое место. Он станет с тобой. Потому что эти все вельможи, эти все великие мужи Давида, все эти подвиги, которые они делали, по натуре или по-человечески. Никто не мог бы это делать.
Но потому что они шли по вере. Потому что они шагнули, Бог пошел с ними. И они творили дела великие во Христе Иисусе. Если бы я не шагнул, вы думаете, что эта церковь была бы здесь? Когда мои ровесники сказали, что ты иностранец, ты темнокожий, у тебя акцент, у тебя ты не вообще украинцы, националисты, ты думаешь, что это будет здесь? Но стоит кому-то сказать, я не знаю, я пойду все равно. Я не знаю, какие у меня дефициты, я не знаю, какие у меня недостатки, я не хочу знать, какие у меня, эти стрёмные кожи, я не хочу знать, какой у меня акцент, я хочу пойти во имя Господа. И ты начинаешь говорить, и Бог начинает подтверждать эти слова чудесами и знамениями. Почему бы тебе не верить в Бога, который в тебе живет? Есть Бог сильного, есть Бог могущественного, который скрыт в тебе. Опусти себя, раскрой себя, дай ему место, открой путь, и он начнет действовать могущественно через тебя. Почему тебе суждено приходить в церковь, только чтобы получить исцеление у кого-то? Пора тебе начинать раздавать исцеление другим. Пора тебе начинать возлагать руки на других. Пора тебе начинать проповедовать другим. Есть некоторые из вас, слушайте сюда, которые... Даже когда вы уже евангелизируете людям, они уже готовы покаяться, вы говорите им, хорошо, пойдем в церковь, и покаяться там. Есть некоторые из вас такие. Вы сами вместе, чтобы там на улице прямо привести к покаянию, вы говорите, мы пойдем в церковь, тогда посмотрим. А если Иисус придет до того, как ты попадешь в церковь, он пойдет в ад. Не с тобой, конечно, но он не спасен. Он человек уже готов вот покаяться, а ты говоришь, завтра будет воскресенье, или послезавтра будет субботу. Тогда пойдем на это самое. Вместо, чтобы ты что? Зачем тогда ты Богу нужен вообще? Если ты не можешь даже простой привести человека к покаянию сам. Мы же это делаем каждый день. Останься на служении одной же и посмотри, как мы это делаем. Там начни сам делать. Слышите, не? Укрепи твои отношения с Богом. Скажи, как это пастор Сонди может так знать Бога, а я вообще ничего о Боге не знаю. Только то, что он говорит, я знаю. Ревнуйся о Боге, но прими решение, бунтуй против себя. И скажи, Господь, я хочу знать Бога. Я хочу помолиться, пока Бог мне не откроется. Я хочу знать секреты пастора. Я хочу побить с ним. Я хочу учиться от него. Я хочу учиться от всех мужей Божьих. Я хочу стать великим. Я не хочу быть только проходимцем. Я не хочу быть просто среди них один. Я не хочу быть просто очередной верующий. Я хочу быть верующий, который проложит дорогу, который сделает изменения в своем поколении. Аминь. Великие мужи Давида. Каким ты будешь? Великим или простым? Просто сказать. Но я молюсь, чтобы не меньше став таких появились у вас после этой проповеди сегодня. Которые примут решение не быть просто где-то за сценой, а быть действующим лицом. Не быть тенью, а быть оригиналом. Не быть эхо какой-то, а быть голосом. Я бросаю вам вызов. Творить подвиги для него. Почему я могу это делать, а ты не можешь? Только у тебя преимущество надо мной здесь. Прими решение, что я буду знать Бога. Прими решение, что я буду искать его. Прими решение, что Господь, я заплачу ту цену, которая нужна. Любую цену. Вот как рождаются великие люди. Хорошо, давайте будем читать дальше. 16-17 стихи. 16-17. Я не всегда так проповедую, правда? Я обычно привыкли к тому, чтобы я учил. Знание надмевает, понимаете? Учить каждый день надоело. Тогда вы привыкаете просто ходить в церковь, слушать очередную красивую проповедь. Но на этой неделе, сегодня, завтра, послезавтра, огонь Божий будет гореть в ваших костях. Хотите, не хотите. Только если вы не хотите лучше, не приходить завтра. Но если вы будете приходить, что-то загорится у вас сегодня. Сегодня, завтра и субботу. Бог хочет нас будоражить как-то. 16-17 стихи. Тогда трое этих храбрых пробились, нет, с 15 стиха. С 15 стиха, так? Тогда трое, и захотел Давид пить. И сказал, кто напоит меня водою из колодца Вифлеемского.
что у ворот. Тогда трое этих храбрых пробили сквозь стан филистимский и пощепнули воды из колодца Вифлеемского, что у ворот, и взяли и принесли Давиду. Но он не захотел пить ее, и велел ее на славу Господу. И сказал: сохрани меня, Господь, чтобы я сделал это. Не кровь ли это людей, ходящих с опасностью собственной жизни, и не захотел пить ее. Вот что сделали эти трое храбрых. Кто понимает, что здесь случилось? Кто понимает, что случилось здесь? На самом деле, кто понял? Хорошо, прибеги сюда, расскажи нам. Пастор Сергей, быстро. Потому что тебе тоже нужно будет эти храбрые, которые будут рискнуть свою жизнь. Что случилось, да. Давид очень сильно хотел пить. Вы все поняли. И он настолько хотел пить, он попросил: кто меня напоит? Кто? И 3 человека, эти трое храбрых, они сказали: мы это сделаем для тебя. Это было невероятно, но они сказали: мы сделаем. И они прошли через стан врага, они пробились через все преграды, и они почерпнули этой воды. А потом что случилось потом? А потом они принесли ему, и Давид вылил ее. Он сказал: я не буду пить, это кровь этих. Спасибо. Вы знаете, что случилось? Это была армия. То есть армия сохранила их. Как бы блокад. Окружила их. И там не было воды. Спасибо, ты можешь съесть. Не было воды там. Но через блокад, если пробить туда и обратно, можно там колодца взять воды и пробить обратно и принести. Это тяжелейший труд. Представляете? И 3 человека сказали: царь Давид, это наш царь, это наш господин, мы служим у него. Неужели он умрет с голода? Неужели он умрет с этой жажды? Я сделал все. Они полностью и 100% поняли, что это они идут на смерть. Они его помощники. Они поняли, что ты не можешь никак пробить через этот стан, чтобы тебя просто убьют. Но чтобы пробить, во-первых, туда через стан, нужно что? Нужно победить армию, которую держали, это пост. И 3 только, не 300, не 3000, не 300 тысяч. Только 3, они пробили через стан, это значит, они побили и уничтожили врагов, которые держали этот пост. Они пошли на колодцу, взяли деньги и пробили свой путь обратно. Через стан они теперь побили эти людей, и они обязательно принесли эту воду, шару, и тогда только упали и умерли. Не написано, что они умерли, но ты можешь догадаться, потому что Давид потом говорит, что через их кровь они принесли это ему. Видно, что когда речь идет о крови, тогда речь идет о смерти. Аминь. То есть они отказались умереть на дороге, дорогой. Они уже ранены. Вы представляете, какие они могут быть ранены? Вы представляете? Они должны уже умереть. Но они отказались умереть, пока не принесли воду. Они отказались умереть там, на битве. Они прожали до победы. Дорогой, ты и я, как пастыря, как лидеры, которые Бог ставит впереди рядах, и в лице Давида, вместо Давида, нам нужны такие храбрые сегодня. Я смотрю вокруг себя, я даже не знаю, есть ли у меня такие храбрые сегодня. Когда я читал это место Библию, я пал я говорю: Господь, подними храбрые в этой церкви, подними храбрые в этом народе, подними храбрые, которые могли бы стоять и принести воду через любой стан, через любую преграду, через любое окружение, которые побили любую армию, только чтобы творить подвиг для начальника войска Иисуса Христа. Но они эти делали для Давида. Неужели я проповедую, чтобы люди били, которые будут полагать свою жизнь за пастора? Что это такое? Опять культ личности. Но слушай. Дело в том, что эти люди понимали чудесно, что если они это делали для Давида, они это делали для Иисуса. Иисус говорит: кто примет вас, примет меня.
Ani которые зараз вместо, чтобы пробить через армию за Давида, за своего лидера, вы будете спорить с ним. А что ты думаешь? Ты не хочешь умереть, ты хочешь, чтобы я умер? Вы бы сказали так. Вы бы подумали о своей жизни собственной, но забить, что вы на службе. Сможешь, посмотри на эту ситуацию. Сможешь ли ты идти на такое? О, Господи, помоги нам. Укрепи наше сердце, утверди нас, духа нашего. Не нужны таких людей. Если я возьму, я сказал Богу, Господь, дай мне 1000 таких людей. И я возьму не только Украину. И Бог знает, куда дальше. Потому что я знаю, что там, где они будут находиться, они храбрые, они будут продолжать делать подвиги там. Почему мы начинаем церковь в студию в Киеве? Потому что я знаю, что если Бог поможет мне, и поднимет все пасторы быть храбрым, хотя бы на половину, хотя бы как я. Я еще не дотянулся до того, как я сам бы хотел. Но хотя бы на такой уровень, как я есть сейчас, они будут делать те же самые силы. Это как храбрые, будут делать подвиги там. Когда я буду творить подвиги здесь. Они будут творить подвиги на юге Украины, на востоке, когда я здесь. Они будут делать то же самое, и Царство Божье будет одержать постоянную победу. Они будут прорваться через любую страну, прорваться через любое противостояние, прорваться через любые гонения. Они будут прорваться через любые сопротивления. Они будут прорваться через любые трудности и поднимут Церковь Божью силою, и Царство ада будет уступить перед ними. Я это знаю, поэтому нам нужны эти такие храбрые люди, которые не будут смотреть на трудности, которые не будут смотреть на обстоятельства. О, Иисус, которые скажут, обстоятельства нам не помеха, обстоятельства трудности нам не проблемы. Мы пройдем силою Господа, мы имеем копье наше, мы имеем меч Духа Святого, мы имеем Слово Божие, мы имеем крест Божий, крест Иисуса Христа, кровь Иисуса была уже пролита. О, у нас есть Слово, Библия в руках, у нас есть Дух Божий, крещение Духом Святым, молитва на иных языках. Мы можем противостоять любую ограду, мы можем победить любую армию, мы можем победить любую армию, которая выйдет против нас. Бог поднимет таких людей, не которые будут жить пустую жизнь, кушать каждый день сметану и колбаса и сало вместе, а потом ничего не творит вообще за твою жизнь. Только пустую жизнь. А потом нарожать какие-то детей, которые вообще не будут будущее. Все равно. Библия говорит, что накопи себе богатство на небе. Там, где ни жад не будет, ни воров не будет, никто. Трать себя на дела Божьи. Трать себя, свою жизнь, на то, что будет вечно. Не на то, что пройдет, как мы. Эти люди знают, что если они пройдут туда, их убьют, но их имена войдут в рекорд вечности до конца светов. Вот, все то, что ты делаешь для Царства Божия, это ты ставишь себе этим памятник на небе и на земле. Вот почему мы считаем о них сегодня. И мы считаем о Давиде тоже. Но послушайте, я хочу вам сказать, что у нас лидеры в этой церкви, и я тоже не глупец. И Давид не был глупцом, и потому что когда люди эти уже через свою кровь, через свою жизнь принесли ему воду пить, знаете, что он делал? Он эту воду не пил. Что он делал? Он вылил эту воду. Посмотрите написано, 17 стих. 17 стих. И сказал, сохрани меня, Господь, чтобы я сделал это. Не кровь ли это людей? Потому что они умели, получается, если это их кровь. Не кровь ли это людей, ходявшие с опасностью собственной жизни, и не захотел пить ее. Он не захотел пить ее. Вот что сделал этих людей. Что это такое? Не написано здесь, что он вылил. В моей Библии написано, что он не пил, и он вылил. Или написано? Где написано? 16 стих? Да. Но он не захотел пить ее и вылил ее во славу Господа. Алло, слушай сюда. Я не глупец, чтобы взять Божью славу. Потому что я знаю, что если я начну прикасаться к Божью славу, я закончен.
Как только что я начинал брать Божью славу, мой конец пришел. Но я не глупец, чтобы это делать. Я не возьму Божью славу. И Давид тоже не хотел взять Божью славу. Он не гордился. Он не говорил, вот что я построю своими силами. Он не сказал, вот какие мужи у меня есть. Он сказал, я даже не буду пить эту воду. Я лучше буду верить это во славу Божию. Слушайте, братья и сестры. Все, даже если тебе придется выбежать через стан, чтобы что-нибудь делать для пастора, или ради пастора, даже если тебе придется что-нибудь рискнуть ради церковь, слушай сюда. Ты не для меня это делай. И я не возьму эту славу себе ни на секунду. Мы это будем давать Богу во славу. Потому что некоторые скажут, что это значит? Это значит умереть за пастора, держать за пастора, только за собственную жизнь? Нет. Мы сделаем все это. Мы возьмем Украину не потому, чтобы сказать, что вот мы взяли всю Украину для Христа. Нет. Мы воздадим Богу, мы скажем, Иисус взял Украину. Поэтому подними во славу Господа. Подними, прими решение во славу Господа. Помогите мне, братья. Я молюсь, чтобы счастье моего сердца стало ваше. Не бойся жертвовать собой. Не бойся терять что-нибудь ради Христа. Не бойся терять свою жизнь ради Евангелия Христа. Он терял свою жизнь ради тебя. Он умер на крест, чтобы тебя спасти. Поэтому не бойся умереть для того, чтобы его Евангелие распространилось. Тем более ты не умрешь. Написано, тот, кто старается сохранить свою жизнь, то теряет ее. А кто теряет его жизнь, ради меня, ради Евангелия, тот найдет и сохранит свою жизнь. Если ты не опустишь свою жизнь, если ты не будешь пытаться ждать свою жизнь, ты не найдешь свою жизнь. Но если ты добровольно скажешь, я сделал все, пускай, если я умру. Вот что я сказал Богу. Поэтому Бог начал меня использовать в этой стране. Я закончил университет красным дипломом. Я закончил университет, сказал, все, не только один, я закончил красным дипломом, были 9 человек, но все их, они делали пересдачи когда-то, за 5 лет учебы в университете, пересдачи. Это значит, где-то получили тройку, не хотели, пересдали. Но я единственный, кто не делал пересдачку. И получил красный диплом чисто. И проректор пожал мне руку, говорит, что у тебя большое будущее. И когда мне говорят, у тебя большое будущее, я написал, я имел возможность поступить в союз журналистов в Швейцарии и зарабатывать $1000 в месяц. И Бог мне сказал, стоп, я ищу, чтобы ты остался и распространил Евангелие Иисуса. Будешь ли ты миссионером? Я сказал, мама ждет. У нас традиция такая, что дети должны в пенсионном возрасте обеспечить родителей. Я должен доказать себе ответственным ребенком. Но Бог говорит, ты хочешь быть верным матери или нет? Я говорю, тяжело, брат, тяжело, Господь. Подумай. Я молился, я плакал, переплакал, и потом принял решение. Я останусь в Советский Союз. А потом, слушай, я останусь в Советский Союз. А потом через несколько месяцев, полгода, Бог скажет, а если я тебе скажу, отдать свою жизнь за этого народа, готов ли ты умереть? Умереть? Я подумал, я не мог спать 2 ночи. Потом я сказал, Господь, я поклоняю себя. Вот я сейчас уже принимаю, сегодня я лучше сейчас прямо сейчас умру, только после этого я дам это решение. Я дам ответ. И когда я уже пришел к тому выводу, что я все, уже умер, все, сонды уже не существует, я дал ему решение, я дал ему ответ. Готов. Если мне придется умереть сегодня, я уже не боюсь. Я уже дал Богу мое слово. Когда я уже пришел к конец себя, Бог начал действовать. Поэтому будь готов. Прийти к конец себя. Умереть для себя и быть готов. Даже ради Евангелия. Отдать все последнее, что у тебя есть. Дорогой, когда я принял это решение, я не умер до сих пор. Я приобрел жизнь. Я лучше живу сейчас, чем 7 лет тому назад, когда я принял это решение. Я лучше живу сейчас. Я не один. Я не потерял маму. Я наоборот поддерживал ее. Я наоборот приобрел семью.
приобрел вас, большую семью. Так что, когда ты отдаешь свою жизнь ради Евангелия, ты приобретаешь ее. И лучшую жизнь приобретаешь. Но ты должен прийти к такому моменту, когда ты скажешь, я готов умереть для тебя. Я готов пуститься, если 40 дней, я готов, если 100 дней, я готов. Я готов читать Библию, я готов молиться, я готов делать все. Когда ты это сделаешь, Бог знает, да, ты искренний. Тогда Он начинает явить свою славу через тебя. Verse 23, храбрые делали. Они сказали, мы служим у тебя. У меня уже нет воли, моя воля уже не существует, только твоя воля. Поэтому мы пойдем через стан, мы пойдем через сопротивление, мы пойдем через армию, мы пойдем через блокаду, мы пойдем через блокаду. Многие говорят из вас о советской армии. Красная армия, правда? Но Красная армия ничего не могла делать, когда немцы окружили Ленинград. Блокад. Никто не был храбрым, как у Давида армия. Храбрые Давида побежали через там. Весь Красная армия не могли через блокаду побежать. Но тут 3 человека побежали, причем туда и обратно, и принесли воду. Что ты принесешь в конце твоей жизни? У ног Христа. Каким результатом? Я не говорю, все вы будете великими какими-то. Нет, был только один Давид. Один царь только был. Остальные были только служащими. У них не были звания. У них не были престиж. Может быть, ты будешь только певцем. Может быть, ты будешь только уборщицей. Может быть, ты только будешь молитвенницей. Но прими решение, что все то, что я буду делать для Бога, я сделаю со всей отдачей до конца моей, со всем моего себя я дам для этого. Может быть, я не буду звание. Может быть, я не буду апостолом. Может быть, я не буду пастором. Может быть, я не буду каким-то пророком. Может быть, я только буду помощником какой-то, который будет иметь пол. Но я это сделаю так, как это храбрый. В чем речь? Не погон за медаль, не погон за звание, но сердце отдать ему на служение, в суд. Если ты жалеешь себя, то ничего вообще не получаешь. Ничего не добьется. Но давайте я быстренько закончу. Аллилуйя. До того я быстренько какое-то умозаключение приду. 10 стих, Б. Вторая часть 10 стиха и 12 стих. 10 и 12 стих я буду читать. И он стал и поражал филистимлян до того, что рука его утомилась и прилипла к мечу. Алло, слышите внимательно? Речь идет тут о Елеазар, так? Посмотрите, что он делал. Написано, что он стоял против филистимлянам, когда все Израиль, и он стоял до того, что рука его, и боролся против них, до того, что рука его утомилась. И когда его рука утомилась, против 800 он вышел. Знаете, что случилось? Бог делал чудо. Рука его уже утомилась, но Бог не дал меч отпасть против его руку. Вы не заметили? Рука его прилепла к мечу. Он все равно продолжал бороться. Hello? Будут такие моменты в твоей жизни, когда уже конец твоей силы. Когда уже все, уже вечность, уже предел, уже все. Бог, когда Он увидит, что ты отдал всего себя, что ты не прекратился воевать, ты не убежал от врага, ты не отступил. Когда Бог видит, что ты все, только у тебя больше нету силы, тогда его сила освобождается. Тогда твоя рука прилепится к мечу, по буруку танта. И Бог доведет тебя до конечной победы. Кто-нибудь из вас слышит меня? Но сначала ты должен сначала выложить всего себя, чтобы он мог явить себя. Давайте посмотрим дальше, 10 стих там. И даровал Господь в тот день великую победу. И народ последовал за ним до того только, чтобы обирать убитых. Остальные пришли только, чтобы убить собрать. А он все убил всех. Но заметьте себе фразу Господь даровал.
победу. Теперь 12 стих. Читайте 12 стих, тоже со мной. Не слух просто. То он стал, это уже о Шаме речь идет, то он стал среди поля и сберег его и поразил филистимлян. И даровал тогда Господь великую победу. Слушайте, отметьте себе опять тогда даровал Господь великую победу. В 10 стихе мы видим тогда даровал Господь победу. И здесь в 12 стихе мы видим тогда Господь даровал победу. Почему тогда? Потому что только тогда, когда он уже выложил, уже сделал максимум себя, уже сделал последнюю свою силу, когда он не убежал, когда он уже боролся, он не выбросил меч и не ушел, но когда он продолжал держаться за мечом, и когда его сила уже не хватает, тогда Бог даровал победу. Алло, нужно, чтобы ты сначала истратить весь себя для Бога, когда ты увидишь его силу, его победу. В 12 стихе весь народ уже убежал, но он стоял, уберег поле, и когда уже все, он один остался, и тогда Бог даровал победу. Когда он стоял до конца. Ты никогда не станешь храбрым, ты никогда не станешь великим мужем Давида, если ты не выложишь полностью для него. Алло, духовный совет, я говорю вам обязательно, все члены духовного совета должны иметь эту проповедь. И слышат каждую неделю. И административный совет тоже. И все домашние лидеры тоже. Слушайте меня. Ты должен выложить всего себя. Ты молишься 2 часа в день, и ты говоришь, почему у меня церковь не растет, почему у меня не растет домашняя группа, почему у меня то, почему не получается. Ты еще не выложишь всего себя, дорогой. Только тогда Бог дает победу, когда ты уже максимум дал ему. Я помню, когда мы только что начали церковь, я думал, что все сейчас приду, все, никого не пришел. Я начал молиться по 6 часов в день. Сейчас я не молюсь 6 часов в день, потому что Бог уже дал победу. Вы слушаете меня? Но я имею в виду, что действительно ты толкни себя, и Бог увидит, что действительно ты все, весь себя дал, тогда он явит свою победу. Аминь. И 22, 18, посмотрите, пожалуйста, 18-19 стих. Еще другую истину хочу показать вам. 18 и 19 стих. 18 и 19 стих. И Авеса, брат Йоава, сын Саруин, был главным из 3. Слышите? Он был главным из каких? Из 3. Он убил копьем своим 300 человек и бил во славе у тех 3. Алло, слушайте сюда. Есть принцип продвижения в период Царствия Божьего. Царствие Давида тоже. Есть принцип, как можно добивать главенства. В армии Давида глава подразделения или глава командующий какое-то подразделение не становится командующим, потому что ему нравится, или кто-то он близкий родственник, или он симпатичный ему. Вы слышите? Были 3 великих. И причина, почему именно он, почему именно Авес стал главным из 3, потому что он сделал больше 3 остальных. Чего? Победу. Он делал подвиг больше, чем остальных. Написано, он был главный из 3, он убил копьем своим 300 человек и был во славе у тех 3. Он был во славе, потому что он убил копьем своим 300. Вот почему он стал главным. Так, из 3 он был знатнейшим и был начальником. Но с теми 3 не равнялся. Видите? Он не равнялся именно по классу, по качеству. Алло?
Я молюсь, чтобы мы дошли до такого в нашей церкви, чтобы никто не станет лидером в этой церкви никогда, пока он не совершит для Бога подвиг. Чтобы именно по твоему подвигу, по твоим подвигам, ты продвигался. Вот то, что совершается в духовном мире и в Царстве Божьем. Только по тому подвигу, который ты сделал, Бог тебя поднимает. Вот его качество. Ты знатнее, чем других, потому что ты сделал конкретный подвиг больше, чем других. Нету шорткот, нету короткий путь. Давайте посмотрим еще. Последний стих, наверное, или предпоследний. 22-23 стихи. Вот что сделал Ванея. Речь идет о Ваней, сын Йодаев. И он был в славе у 3 храбрых. Это уже другое подразделение. 23 стих. Он был знатнее 30, но с теми тремя не равнялся. И поставил его Давид ближайшим исполнителем свои приказания. Что он делал? 21 стих. Он же убил одного египтянина, человека видного. В руке египтянина было копье, а он пошел к нему палкою. Слушайте? Палкою пошел к нему и отнял копье из руки египтянина и убил его собственным его копьем. Вот почему он был знатнее, чем остальных 30. Ты не можешь достать или достигнуть что-нибудь знатного в Царстве Божьем, если ты не сделаешь что-то знатное для Царства Божьего. Ты не станешь видным, написано, что виднее. Ты не станешь видным у Бога, в лице Бога, в церкви Бога, в Царстве Бога, как и в Царстве Давида. Ты не станешь видным там никогда, если ты не сделаешь что-то видное. Братья и сестры, смотрите на меня. Я с вами, мы хотим помолиться сегодня. Я хочу, чтобы мы и ты тоже сказал Богу, Господь, я хочу делать максимум для Царства Божьего. Послушайте сюда. Я сейчас скажу вам, почему это важно. Мы делаем много чего здесь на земле. Но когда мы попадем на небо после смерти, только то, что мы делали ради Царства, деньги, которые мы тратили ради Царства, для продвижения Божьего Царства, только эти деньги будут сочтены там на небе. У тебя может быть $3 миллиона здесь, долларов на земле. Если ты затратишь только $3, только у тебя будет награда, только на сумме $3 там на небе. Бог будет, остальные, то, что ты стратил где-то, ты построил тут, Бог не считает это. То, что Бог считает, только то, что ты тратишь на Царство. Если у тебя сила, много сил, такой энергии большой, и ты никакой вообще не тратишь на Царство, ты попадешь туда, ты будешь ноль. То есть, только то, что ты делаешь для Царства. Не обязательно, что все мы должны стать проповедниками, но ты можешь быть инженером, и ты своим знанием сделал большую вещь, а потом эти деньги ты использовал для Царства. Бог будет оценить тебя таким образом. Может быть, ты знаешь много каких-то информаций, ты использовал это, чтобы помочь церкви. Вот то, что будет на твой счет небесный. У каждого из нас есть счет на небо. У каждого из нас есть, это самое место, где мы дадим ответ там, когда мы попадем. Вот давайте скажем Богу сегодня. Господь, нет, я не повторите, я просто хочу примерно формулировать. So, давайте мы с вами примем решение сегодня. Что Господь, я хочу стать рабом в твоем доме. Я не хочу ждать, пока кто-то мне прикажет. Я не хочу ждать, пока что-то получится, пока меня назначат. Есть слишком много нужд на Украине. Есть слишком много неспасенных на Украине. Есть слишком много неспасенных в Киеве. Господь, сделай мне великим мужем Давида. Сделай мне, чтобы я мог максимум себе, все себя использовать максимально для тебя. И я знаю, что тогда ты даруешь победу мне и церкви вообще. А пастыря, молитесь, чтобы Бог поднимал таких людей вам. Молитесь тоже за меня, чтобы Бог поднимал в этой церкви храбрые Давида, которые будут готовы бежать через там. И совершить великие дела. Если вы первый раз в нашей церкви, я прошу прощения. Это проповедь для новых. Это проповедь для утвержденных. Но сегодня у нас начинается конференция, поэтому я буду проповедовать таким образом завтра и послезавтра. В воскресенье уже вернемся опять нормально. Это самое. Но послушайте меня. Давайте закроем наши глаза, преклоним нашу голову и скажем, Господь, используй меня. Господь, используй меня. Господь, помоги мне.
принести максимум пользу. Максимум пользу. Стать знатным. Стать храбрым. Стать, Господь, делать подвиг для тебя. Скажи ему, Господь, подвиг. Подвиг для тебя я хочу совершить. Совершить подвиг. Подними меня как храброго. Подними меня как великого мужа Израиля. Подними меня как видного мужа в твоем царстве. Как видного мужа, как великого мужа Давида. Мы молимся. Каждый просит у Бога. Проси у Бога. Поговори с Богом сегодня. Давайте станем, будем поговорить с Богом. Говори с Богом от всего сердца. Сегодня, что Господь, возьми меня в вооружение. Возьми меня в вооружение. Возьми меня. Ты знаешь мои силы. Ты знаешь мои способности. Используй эти все для твою славу. Используй мои способности, мои энергии. Дай мне быть верным. Дай мне быть верным, как храбрый Давида. Молись, молись, молись. Скажи, что ты хочешь достиг максимум для Царства Божия. Максимум для Царства Божия. Максимум! Я помню, 11 лет тому назад, когда Бог проговорил мне, что меня призывает на служение, Он сказал некоторые вещи. А потом в конце Он говорит, я хочу тебе много доверять, но смогу ли я тебе доверить? Смогу ли я тебе доверить? Я говорю, Господи, пожалуйста, довери меня. Я даю всего себе, только чтобы доказать тебе, что Господь может меня доверить. Не моей силой, но моей способностью, но твоей благодатью, Господь. Я полагаю на тебе, и я жду, чтобы ты мне доверял меня. И я думаю, что Бог сейчас задает вам тот же самый вопрос. Сможет ли Бог тебя доверять? Сможет ли Бог доверять тебе Его помазанием? Сможет ли Бог доверять тебе своей Его силой и могуществом? Подними твои обои руки и говори, Господь, я полагаю на тебе, довери меня. Может, Бог тебя приглашает быть просто помощником кого-то в служении. Скажи Богу, я сделал максимум, чтобы Его служения были успешны. Если Бог тебя призвал быть лидером, скажи Господь, Господь, я не только сделал все, чтобы я был верным тебе, но я подниму. Я сделал все, чтобы создать и поднять храбрый для тебя. Чего бы тебя не Бог не призвал делать? Скажи ему, я даю себе, используй меня, чтобы достигать максимум. Я не хочу быть зрителем других успехов. Я не хочу быть проходимцем. Я не хочу быть просто попутным человеком. Я снова сделаю мне успехом. О, я так смиряю себя перед тобою. Смотря жизнь Давида, я знаю, насколько я лично недостоин просто быть в твоем служении. Но ты доверял нам твое служение. Ты доверял нам твое Евангелие. Ты доверял нам твое царство. Чтобы через нас это царство было утверждено в этом народе и по всему миру. Я молюсь за моих братьев и сестер, которые уповают на тебя сегодня. Есть три вида людей в этом мире. Есть некоторые люди, которые достигнут что-то значительного. Люди, которые совершат подвиги. Есть другие люди, которые только будут сопровождать других в этом мире. А есть некоторые,